Здравствуйте, дорогие товарищи! Судьба занесла меня на юго-восток нашей страны. Остров Сахалин, город Корсаков. Южнее только острова Итуруп и Кунашир, которые японцы все хотят нас забрать. Я тут стою на площади администрации города. Культурно-досуговый центр «Океан», бывший дом культуры. Ну, что тут сказать? Очень хороший город, очень красивый, очень богатый. Ну, выглядит во всяком случае. Центральные здания более-менее, фасады отремонтированы. Сейчас мы попробуем пройтись немножко по улице Советской, попробую найти здания, которые построены были японцами в 20-х годах, в начале 20 века. Если я найду, конечно. Я хотел ехать в Южно-Сахалинск, эти здания поснимать, но потом что-то не захотелось мне. Кроме того, в Южно-Сахалинске нет моря. Какой город без моря? Это туфта полная. Поэтому сегодня мы еще и море видим. Но дальше от площади администрации идет улица Советская. Она вот начинается с пешеходной зоны. Пешеходная зона — это достаточно редкое явление для наших городов. В Новосибирске, например, нет пешеходной улицы. Ну, вот здесь мы видим кипарисы, по-моему, или туи посажены. Ну, здесь, конечно, что там говорить, зарплаты здесь высокие на Сахалине. Она приравнивается к районам Крайнего Севера. По уровню зарплат, наверное, как в Санкт-Петербурге. А вот по уровню цен, я бы не сказал, что здесь большие цены. Вот, например, мы видим сеть магазинов продуктовых «Верный» называется. Вот здесь вот, ну, хлеб стоит 42 рубля, молоко 60 рублей 900 грамм, омское молоко. Например, гречка стоит 28 рублей килограмм. Картошка стоит 22 рубля килограмм. Ну, я не сказал, что это большие цены, прямо скажем. Для Крайнего Севера, для района, который приравнивается к Крайнему Северу, это вообще копейки. Ну а стоимость квартир здесь, ну так же, как в Питере, там, не знаю, 3 миллиона стоит двушка. Или там, не знаю, 12 миллионов там коттедж. Ну, это, в принципе, везде такие цены, но все равно достаточно высокие цены. Выше, чем, например, в Новосибирске. Рядом с этим сквером находится школа номер 1. Это бывшая гимназия японская, мужская гимназия. В 1972 году ее снесли, но там остались какие-то строения японские. Какое-то хранилище документов кирпичное. Если получится, конечно, мне в эту школу через забор пройти, попробуем что-нибудь найти похоже. Старые здания. Возле этой школы я нашел только вот это вот строение кирпичное. Будем считать, что это и есть книгохранилище, хотя, конечно, она очень маленькая по размеру. Может, кто-то из корсаковцев знает, что это такое. Может быть, это японская постройка. Улица Советская плавно выходит на сквер Ваканай. Тоже какое-то нерусское название. Скорее всего, японское. И вообще история Сахалина очень запутана. Вот он, бюст Корсакова,
генерал-губернатор Дальнего Востока. Кому там принадлежал Сахалин, непонятно. Кто тут жил, непонятно. Но есть данные, что Сахалин и даже остров Хоккайдо, ну, как сказать, были жители острова этих островов были подданными Екатерины II. Екатерина II не зря назвали ее Великой, потому что она хорошо землю собрала русские. И Крым, и вот Сахалин, даже с Хоккайдо. Так что, когда будут на нас японцы наезжать, можно им сказать: а вы, может быть, отдадите нам остров Хоккайдо? Ну, здесь вот после войны 45-го года, конечно, Сталин выселил отсюда японцев в размере 400 тысяч человек. Здесь остались только русские. Но все равно вот, что-то это у нас Невельский. У Невельского много тут названий есть. И бухта Невельского. Выдающийся российский флотоводец, исследователь Дальнего Востока. И в частности Сахалин. От школы начинается улица Октябрьская. Ну или по-японски раньше называлась улица Гинза. И на пересечении с Советской улицей, а по-японски она называлась улица Сакаэмати. На пересечении этих двух улиц стоит здание, треугольное здание, двухэтажное, судя по всему, или трехэтажное, не знаю. Это здание построили японцы в 1929 году. Построили это для бывшего отделения Хоккайдо колониального банка, здание банка. Сейчас тут идет реставрация. Японцы обещали его отреставрировать. Еще, не знаю, сколько лет назад. Приезжали сюда, проверяли. Ну, я думаю, его отреставрируют. Вот, кстати, хорошо сохранилось достаточно. В советское время здесь тоже был банк. Здесь мы сейчас... Вот он, это улица Советская, вот там елка, если видно отсюда, которую я снимал. И парк этот. О, не парк, а сквер. В Ваканаку. Тут мы видим на фронтоне звезда и голова. Японцы, хотели сказать, что они открывают эти острова. Какой-то голландский мореплаватель Де Фрис, в каком там 17 веке, что ли, или 18 веке. И он дал название вот этому заливу. Залив, конечно, он называется. Ну, залив Анива там, что-то такое. Здесь, там, в конце вот этой улицы, наверное, Советская улица тоже. Уже выходим к морю отсюда. Где-то, конечно, вижу, наверное, камера, конечно, не видит. Там дальше идет море. Ну, это, наверное, единственное здание, которое мы найдем японское. Потому что что здесь еще найдешь? Здесь какие-то есть еще здания, но на опять же улице Октябрьская. Какие-то каменные здания, какие-то постройки
Там уже пристройка, это в советское время пристроили к этому мамку. Кстати, видно, что действительно отличается. Я думаю, это реставрируют как памятник архитектуры. Во всяком случае, его уже начали что-то с ним делать. Сейчас попробуем дойти на смотровую площадку, смотреть на город сверху. Вот там школа, где мы были. Это памятник жертвам японского милитаризма, построенный корейцами в честь 40 тысяч корейцев, которых забыли в 1945 году при отходе японцев в Корсакове. Да-да-да. Вот он, залив Анива. Не видно той стороны залива. Западной части не видно. Тут хоть видно порт. Шторма, зимние шторма Тихого океана. Вон там, где садится солнце, находится остров Хоккайдо с городом Ваканаки. Вот мы были в этом сквере Ваканаки. Ваканай называется. Ваканай. Сквер Ваканай, это, оказывается, не просто так. Там это город Ваканай. Ближайший японский город отсюда город Ваканай. Отсюда от Корсакова 160 километров. Вон там, где-то там, где солнце. Я так понимаю. Вообще от острова Сахалин через пролив Лаперуза 44 километра до Хоккайдо. Когда наши построят мост или тоннель от материка до Сахалина через пролив Невельского, там всего 7 километров. После этого, конечно, японцы обязательно построят остров до Сахалина. Ой, не остров, а мост. Всего 44 километра. Крымский мост 19 километров. Здесь, конечно, побольше. 2 раза. Вот это вот город Корсаков. На Сахалине. 40 километров южнее Южно-Сахалинска. Столица Сахалина. Это порт Корсаков.
Или Айва на той стороне.